Всем привет, с вами я, Майка, и сегодня Алина будет светить с моим телефоном, как я играю, я пак. Так, выставляю игру какую-нибудь. Закрыла. Ай, что ты делаешь? Ой, блин, сама пугайся. О, это как называется? Дождь. Нет, вот это вот, как... Игра с Нет, помнишь, как этого мужчину называют? Танос. Танос? Если вы смотрели вторую часть, то он Катина, если что. Он Катина. Он туту. Стерочка лапой. Ну, типа попробуем. Сейчас Вот это вот мой аминчик, который снимает меня. Так. А где мне стоит? А, вот поляна. Проси подписчиков, знаешь что, за такой монтаж. Подпишитесь на канал. Поставьте лайк. Напишите комментарии. И вот мой канал сейчас будет. Ой. Ну, мило. Так, где можно кнопку подписки найти? Вот здесь. А может под видео? Можете. Вот, вот. Стоп! Как. Да я не помню, знаю. Я не знаю, видно меня там, не видно. Ради такого монтажа поставьте лайк, подпишитесь на канал. Это все вон там снизу можно сделать. Малька очень сильно старается. Просто 6 лет, скоро уже 7 лет будет. И, Малька, может блог создадим, как тебе 7 лет исполнилось? И может быть на 7-летие будет блог. Ну, он выйдет, допустим, день рождения 15-го, а он выйдет 16-го. Из-за этого, за такой монтаж жесткий, поставьте, подпишитесь на канал. Еще расскажи просто эти хорошие драгоценные слова. Поставьте лайк, подпишитесь на канал. И все. Все, поехали к игре, let's go! Я вот поставила пока что себе вот такой вот томик. Ужасный просто. Смотрите. Видно или нет? Зритель. А зачем мы показываем? Главное, твои эмоции. Правильно, у нас же монтаж есть уже. Пока что у нас будет мини-пауза. Пока что на секунду отключимся. Так, Майка уже начинает что-то строить. Также извините за паузу. Майка уже начинает что-то строить. Результат будет на экране, и когда она достроится. Да, Малика? Да. Ну и вот, у нас может быть какой-то пауза. Нет, Вот, видите, как Малика жестко запарилась. Честно, мы снимаем через сколько время? Мы снимаем 2 часа. Представляешь, Малика? Время сейчас 9. Ты представь, как мы жестко запарились. Это еще монтаж. 5 часов минимум. Хороший монтаж. Мин, ты что-то? Да. Я не знаю, как на море выйти. Не знаю, похоже. Что? Вы точно хотите шалить? Нажми, запись экрана. Ну вот, у Мальки уже что-то начинает получаться.
Я покажу за водой схожу. Так, подставочка. Стоять. Просто я вот так. Мне все поломалось, мне осталось толстые и все. Только ко мне похожи. Я не знаю. Ни крутых и нет. За комментарий дала, пока я ходила воду пить. Все, мне капец. Я умерла. Нет, сами мне просто воду. Ой, плачь. Снимай пока что. Я снимаю просто. А я пойду глубоко одну руку снимать. Вот видите, Майка снимать даже же держать эту камеру не может. Она очень тяжелая, потому что... Поставьте лайки. Такие кадры надо показывать, как она Майка воду пьет. Никто не видел, как Майка воду пьет. И шея, и горло. На камере, может быть, не видно, но там прям было. Боксер там занимается. Мама пришла. Мне... Повтори вот это вот. Давай. Как у Кальмара. Там, где он сказал мне из... Поняла, да? Угу. Давай еще раз. Поехали. Я сейчас подхожу, ты когда останавливаешься, ты говоришь... Давай. Смотри на мой экран. Вот так сказал игрок Кальмара. 456. Может, я, может быть, даже момент сейчас ставлю.
здесь еще вот эта вот линия на экране показывается. Вот, если держать по ней, то это пипец тяжело. А я сейчас держу по линии. Вот. Сейчас. Ровно видно. Что не ровно? А вообще большой перекос. Даже не... Вот, всё. Вот там большой перекос, который показывает. Это самый большой перекос, который показывает еще. Давайте 360. 360. А тут тебе впадет. Вот ты открывайте, потом Поставьте лайк, подпишитесь на канал. Наш канал. Сегодня всем пока. Сегодня я была с Анином, моим оператором. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Пишите комментарии. Если что, вот мой канал. Всем пока!